На конкурс «Дети читают стихи» читает Елизавета Хенкина, Алексей Сурков. Красоту, что дарит нам природа. Красоту, что дарит нам природа, отстояли солдаты в огне. Майский день 45-го года стал последней точкой в войне. За все, что есть сейчас у нас, за каждый наш счастливый час, за то, что солнце светит нам. Спасибо доблестным солдатам, нашим дедам и отцам. Недаром сегодня салюты звучат в честь нашей отчизны, в честь наших солдат.